З було враження, що ви тренувалися перед тим, як вийти на подіум вперше. Взагалі тренувався, але це робив на кухні. А там подіум менше, ніж тут, тому прийшлося чуть-чуть пару тройку шашків. Я так розумію, що дружина оцінювала, чи добре виходить, чи ні. Так, да, у мене було журі, і дружина, і сина, и два сына. <свят> в общем, есть кому оценивать. Еще пока не знаю рецензии, надеюсь, я сделал все, как они хотели. Иногда и модели, и зерки, если берут участь, то дизайнеры або даруют одяг, або зерки просят снижку, чи залишите вы собі той одяг, в якому виходили. что сподобалося? понравилось? Чи в таком на улицу не можно выходить? Не, не. Но вы знаете, у меня такой вид деятельности, такая работа, что я могу хоть в чем выходить на улицу, а в этом вообще не стыдно. Под лицо все к лицу. Знаете, такое легкое Домашняя, летняя. С удовольствием заберу. Будет в чем щегольнуть. Ну, знаете где-то, ну какой-нибудь all inclusive там. В январе поеду в Абу Даби. Красивый шмот. Родилась родились в России. Все ваше детство, юность прошла сама в России. И в КВК выиграли самые за одну из российских команд. Сейчас спилкуетесье вы с родичами, сужаю, на нынешнюю ситуацию между странами. Конечно спилкуемся, конечно общаемся. У меня родители там младший брат теща. Опять же, практически все, все свое оставил там. Все дорогое мне. Общаемся, но каких-то препонов, но споров уже не, нету. Если раньше были легкие недомолки там, то сейчас уже прошло время, и, скажем так, их попустило.